конференции, Ну, нужно поздравить команду. Говорилось, с хорошая победа. Пожелать им в дальнейшем таких же побед. Но нам, я думаю, есть над чем работать. Проиграли подбор, подборов 10. Поэтому будем работать. як ми сьогодні було під кільцем, змагатися оці американець, Луварлі, Глен і взагалі от. просто протистояння, власне. Да, вони плохі у вас, більші. Вчитаючи, що у нас двоє, у вас четверо. Але є свої недоробки. Щоб прийняти два матчі у, у, Львові, у Львові і у Франківську, де було складніше прийняти ці дві команди, власне, так і Ні, Львов теж була дуже хороша команда. И там тоже было очень тяжело играть, поэтому достойные две команды, их будут. Я думаю, они в этом году будут в середине таблицы если не выше. Я как бы сезон для тебя лично не такой удачный, как концовка предыдущего. С чем так сказать, с Чем обусловлено? Еще не, не вкатился в сезон или? В чем она неудачная? Начало сезона? Я не не, не, удачный, не такое яркое, как, как, как концовка. Ну, это все вопросы к тренеру, не ко мне. Дня рад играть. Это на кондициях все-таки дается. Наверное, да. Но сегодня в начале было очень даже неплохо. Но к концу, наверное, подсели, не знаю. Нет. У вас состав по, ну, побольше будет. У нас 6-7 человек играют. Думаю, может быть это в конце и нам не хватило немного сил.

создавали такое давление постоянное за счет, ну, может быть, не очень плотного, но постоянного прессинга. Это, в общем-то, заслуга, которая помогла нашим соперникам нас, ну, как бы, наверное, подизмотать все-таки. Да? Вот. И, конечно, когда вот игра уже начала переходить вроде бы в наши руки. Последнее действие было выполнено на высоком уровне. Ивана Франковск реализовал эту атаку с победой. Оцените, выезд, Неплохой мы команда, которая дома всегда играет лучше. Почему? Потому что там кураж наш зритель зал, знакомые кольца. Там нас очень тяжело, в общем-то, так остановить. Вот этого куража здесь не было. И это сразу минус, скажем, там 10-15 очков от домашних игр. Потому что нет вот этой легкости. Но, тем не менее, в общем-то, победа на выезде одна из двух. Может быть, это и не так и плохо. Хотя сегодня речь идет о сегодняшней игре. И нужно смотреть, в чем же мы эту мелочь, да, вот не доработали и не смогли победить. Последняя атака, как она должна была развиваться, получилось, У нас, ну я бы не стал так много говорить о нашей атаке. Она была короткая, в общем-то, близко к тому, что надо, получалось. Я бы стал говорить о последней атаке наших соперников, потому что там должен был быть произойти фол, а этого фола не произошло. Но ну, если вы видели, я не выдержал и упрекнул игрока, что делать, может быть, и не стоит того, который это сделал. Но он не выполнил свою задачу. Он не остановил эту атаку и позволил сопернику забить довольно легкий голос-под кольца. Поэтому из этих мелочей вот получается поражение. Нельзя одного игрока упрекнуть в проигрыше в полном, да, полностью. Но тем не менее, в решающем действии он должен был выполнить задачу. It